Здорово всем автолюбителям! Сегодня будем разговаривать про шрус, шарнир равных угловых скоростей, граната просто в народе. В общем, на BMW у меня застучала граната. Каким образом она дала себе знать? Когда с места трогаешься, такой звук, как будто в багажнике арбуз перекатывается или баллон какой-то с газом. Прям начинаешь трогаться, такой глухой удар, бум-бум. Это именно при моменте, когда трогаешься. При езде никаких шумов не было, скрежетов тоже, только вот этот вот звук. Думал, гумилагеры, сайлент-блоки, задние балки. Я их заменил, этот звук остался. И после проверки, вывешивания колеса, прокручивания вала, выяснилось, что наружная граната правого колеса пришла в негодность. Как этот износ выглядит? Вот, пожалуйста. Тут выработка, аж канавка. Вот отверткой водишь, прям такая хорошая канавка набегана. Видите? Накатали шарики. И на внутренней части шруса то же самое. Большие углубления. Почему-то говорили, что целиком привода только продаются, гранаты нигде не купишь, их нету отдельно на BMW. Что там чуть ли не с редуктором надо будет все менять. Я, конечно, опечалился, но потом, пройдясь по магазинам, нашел буквально в первом попавшемся местном магазине, купил гранату. Фирма, по-моему, как я не знаю, правильно называется, САК, не знаю. Ну, не суть важна. После чего заменил сразу оставшиеся пыльники, так как граната шла с пыльником в комплекте новая, еще остальные поменял. Все, стуки все ушли, проблемы исчезли. Вот, так что без проблем это все меняется. Единственное, что я не смог заснять этот процесс, потому что под машиной валяться. Я на домкрате, не на яме делал, и один, руки все в мазуте, как-то за камеру хвататься. Ну, я думаю, буду еще и другую сторону менять очень скоро. Для профилактики сразу заменю. Может быть, сниму, постараюсь снять этот видеообзор. А так, вот, гранаты отдельно есть, все меняется. Похоже на аудюшную. Кто-то говорил, что вообще подходит от СЛК 2141, но я не стал уже колхозить, потому что как-то странно получается у нас. Те, кто москвичи имеет, Жигули пытаются оттуда все от BMW поставить, от Audi, бумероводы, аудисты, потом пассатоводы, они все пытаются поставить от отечественной техники. В общем, если есть хороший заменитель, в принципе, достойный, то надо ставить его, я так думаю. Но это мое мнение. И теперь по поводу самой замены. Еще я слышал такие варианты. Это вот вы мне сами скажите, кто так пробовал. Я не стал так делать. Мне просто сказали, возьми привода, поменяй местами. И все. И граната, получается, в обратную сторону будет крутиться и перестанет щелкать. Но мне кажется, это не выход из ситуации. И по поводу того, как разобрать. Я просто-напросто наружную гранату открутил. 6 болтов. Они с внутренним шестигранником. Отсоединил ее от ступицы. По-моему, ступица называется правильно. Я не особо шарю в ходовке. Вот. И просто-напросто этот привод вытащил, он на стопоре держится с редуктора. И все, и у меня весь привод остался в руках. То есть всего 6 болтов откручивается, проблем нету. Ну, постараюсь заснять потом. А на этом все, я с вами прощаюсь. Ставьте палец вверх, подписывайтесь на канал. Жмите кнопочку колокольчик, чтобы не пропустить свежие ролики. Желаю вам успеха, чтобы у вас ничего не стучало, ничего не гремело, не скрипело, всегда полный бак. Вот, машины не болели, дороги были ровные, без гаишников, без добрых и злых. Всем успехов, до новых встреч!